Доброго всем дня. Едем на заявочку. У нас стиральная машина LG. Ну, со слов клиента шумят подшипники. И ошибка LE. Ну, походу таходатчик не работает. Очень хорошо. Может быть, дотянули до такой степени, что вода побежала и побежала прямо на двигатель, на таходатчик. Ну, долго не меняли подшипник, потому что стиральная машинка на каком-то строительном объекте там обычно не заморачивают. Шумит и шумит. До последнего частенько приезжаешь, она там в хлам убитая. Вода уже побежала через подшипники. И прям, ну, короче, ремонта бывает так, что клиент отказывается, говорит, да ну нафиг. А сейчас LG в магазине от 50 тысяч такой стоит. Раньше можно было смело купить за 22-23. А сейчас 50. И их нет. Шманцы, всякие ерунда. Как-то так, сейчас приедем, посмотрим, что там за труп. Короче, вот такой у нас пациент. Стиральная машинка LG. И масло, да. Ну а как? Хорошо. Без этого никак. Инструмент хорошо, да? Ну, без инструмента неудобно. Есть, да, в общем, есть, да. С инструментом быстрее, удобнее.
Где? Нету, да? Не, 6 штук. Что да? Набор под разные машины. Aka, bu pravkadan bitta oldim. Bu istalardan bitta yangi olib qo'yamiz, xo'pmi? Bu pravkani oldim. Endi yangi olib qo'yamiz. Mayli. Aytaman, eskirgan, yangi keladi. Mayli, hech Bitta pacheni qo'ydi yangi. yangi, ha? Ondan sonra u keldi. O eskisi mana. Hamma so'pini olish qiladi, ha. Olha, fanerlere avuca bu gücura. Hiç yok söyledi sakatına.
Там телефон, да, он то? Да. А удобно, видишь, люди. Переводка, да? А? Переводка телефона, да? Да, с телефона, да. Просто когда работаешь или едешь, раз так, чуть ответил. Особенно летом, когда звонков много. Очень удобно.